Радіо Запоріжжя продовжує свою роботу. В ефірі програма Відверто про головне вироблена нам державне замовлення. Перед мікрофоном Артем Чепко за режисерським пультом Сергій Таніна. Вітаємо вас, добрий вечір. З настанням холодів соціально незахищені категорії населення переживають складні часи. Як допомагає таким людям соціальні служби та що вони для цього роблять? Ми запросили до нашої студії голову управління Запорізької обласної організації Товариства Червоного Христа України Костянтина Ціліна. Доброго вечора, Костянтин Олексійовича. Добрий вечір. Давайте для початку пригадаємо здобутки організації, що було зроблено за минулий рік, та які були проблеми. Традиційно основним направленням діяльності Красного Христа є казання допомоги на дому одиноким пристарілим гражданам. В этом плане у нас работает патронарная служба, которая сегодня насчитывает 160 сестер милосердия в обществе Красного Креста в области, которые обслуживают около 14 тысяч одиноких престарелых, которые находятся в поле зрения нашей организации. Я не говорю, что каждый день они их посещают. Они периодически по мере необходимости выполняют назначение врача этим людям. А младшие наши сестры милосердия доставляют продукты питания, то есть выполняются и те социально-бытовые услуги этим категориям населения. Программа, у нас такая интересная была программа, которая уже второй год реализуется, это программа «Ликвидация компьютерной безграмотности для пенсионеров». Это, в общем-то, программа уникальная в плане деятельности Красного Креста. Раньше мы этим не занимались, но обнаружив как-то в интернете, такую организацию, которая сегодня пропагандирует у нас в стране эту деятельность. Мы подключились и тоже стали заниматься этой. Это очень востребованная деятельность, и у нас сегодня очень много желающих. Как вы понимаете, что для многих людей, которые сегодня ограничены рамками своей квартиры, им необходимо общение и уметь общаться сегодня, используя современные средства коммуникации. Это нужно уметь. Поэтому мы как раз обучаем, как выйти в интернет, как работать в социальных сетях, общаться, как отправить электронную почту. То есть такие вещи, которые крайне необходимы для такой формы общения. Программа, направленная на ограничение распространения ВИЧ-инфекции среди инъекционных потребителей наркотиков. Эта программа предусматривает обмен шприцев для потребителей этих наркотиков. То есть Уменьшается количество попадания во внешнюю среду инфицированных шприцов, инфицированных клиентов. То есть ограничивается распространение ВИЧ-инфекции сегодня в окружающей нас среде. Программа направленная на улучшение доступа больным, находящимся на амбулаторном этапе лечения туберкулеза. Это серьезная программа, которая сегодня работает у нас в Украине при поддержке глобального фонда. И наша как раз, наша роль в этом – проконтролировать прием препаратов больным на дому. У нас для этого есть, кроме того, есть средства мотивации. Это прежде всего продуктовые наборы, которые мы раздаем этим пациентам. Два раза в месяц получают продуктовый набор – и, естественно, это улучшает процесс лечения, так как питание является одним из основных моментов в системе лечения больных туберкулезом. И контролированный прием препаратов позволяет уменьшить нагрузку сегодня на койку в стационаре, и больной, находясь на амбулаторном этапе, принимает препараты под контролем медицинской сестры Красного Креста. Костяновский, давайте вернемся. Вот такая интересная программа, что пенсионеров, Як часто приходят к них так взагалі, я так понимаю, что используется попитом эта программа. Сколько уже, уже пенсионеров использовались этой услугой? Вы имеете в виду программу подготовки компьютерной Да, так, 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 да. Так, так, так. Программа очень востребована, но у нас все-таки маленький ресурс. У нас класс оборудован для 10. Учеников. И, естественно, хочу подчеркнуть, что у нас работают волонтеры, которые обучают. У нас нет штатных людей, которых мы могли оплачивать и привлекать ежедневно к этой работе. У нас 2-3 раза в неделю проходят занятия для 10 человек. Но эти курсы функционируют постоянно и уже обучено более 200 человек этим навыкам общения в интернете. И сегодня у нас большой такой лист ожидания, как говорится. Около 200 человек стоит желающих на, попасть на эти курсы. Цародичи так записывают своих? Да, своих стариков записывают, естественно, родственники. Ну, конечно, у этих людей прежде всего должен быть компьютер дома, для того, чтобы обучение было эффективным и имело смысл. Но я хочу сказать, что мы не ограничиваем здесь рамками, это семейные пенсионеры или не семейные. Тут как раз люди активные, продолжающие активный образ жизни и имеющие, естественно, доступ к этим средствам коммуникации. Поэтому люди, можно сказать, благополучные. А, ну, это, звичайно, это все хорошо. А вот были какие-то проблемы минулого у Червоного Христа? Наверное, проблема это прежде всего в недостаточном поступлению средств на наши счета. Как вы знаете, сегодня дорожают энергоносители. И содержать офисы как областной организации, так и районных организаций это очень затратно. И проблема вот мы обращались сколько к предприятиям теплосетей наших, генерирующим тепло и тепло, теплосети наши, с тем, чтобы если не пересмотреть тарифы, то хотя бы уменьшить поставку тепла в те офисы, в которых сегодня приходится открывать окна и двери, чтобы излишняя жара не мешала сотрудникам работать. Там, естественно, можно поставить какие-то средства, регулирующие поступление тепла, и, естественно, уменьшить количество оплаты, потому как у нас тариф не такой, как для населения, а у нас почему-то тариф такой, как для коммерческих других структур. То есть мы платим в 4 раза больше, чем обычное население за газ, за тепло. А это, извините, меня, большие затраты, которые сегодня большой грех нести нашей организации, которая занимается благотворительностью. Часть средств, не скрою, благотворительных уходит как раз вот на покрытие коммунальных расходов. Поэтому, кстати, так проблема с нашей с теплосетью по сей день и не решена. Это у нас в Заводском районе проблема, в Ленинском районе такая ну и в ряде сельских районах. Там мы порой даже отказались от поставки тепла в наши офисы. И люди в холодных условиях работают, потому как платить, к сожалению, нечем. Пережив два суда с теплосетью в прошлом году, мы решили отказаться просто-напросто от тепла. Тепло практически не поступало, а были выставлены большие счета на оплату нашей организации. А какие еще социальные акции вы проводили минулого руку? уже уже якось перешли на цей ну, Во-первых, я было. хочу сказать, что у нас еще есть такая очень интересная программа, которая у нас работает совместно с областным департаментом освіти и науки. Это программа пропаганды здорового образа жизни для школьников. Конкурс называется «Обери життя». В рамках этой программы наши сотрудники, наши волонтеры подготавливают школьникам школьников навыкам оказания первой помощи, говорят о том, как сохранить свое здоровье, как предупредить развитие инфекционных заболеваний, как уберечь себя от вредных, вредных пагубных привычек, наркотиков, табака. И главная цель этого конкурса, чтобы сверстники, зная эти принципы, делились ими со своими сверстниками, со своими одноклассниками, друзьями по принципу равный равному. То есть когда говорит старше это одно, а когда говорит сверстник о том, что все-таки самое главное это здоровье, и как его сберечь и что сегодня должно быть в моде турник, а не сигарета или пиво или другие еще какие-то пагубные привычки. Я вот смотрю сегодня такие конкурсы на телевидении, есть, которые вот пропагандируют здоровый образ жизни. И мне очень нравится конкурс на, на турниках и прочие физические конкурсы с использованием физической культуры. И это должно быть сегодня на первом месте и поощряться и развиваться вся система, которая сберегает, позволяет сохранить здоровье с молоду. А здоровье, здоровье с молоду – это залог здорового всего организма и, можно сказать, залог здоровья всей нашей нации и страны, которая, к сожалению, сегодня значительно отрехлела, постарела. И, естественно, чтобы потом уже поправить здоровье, требуются колоссальнейшие материальные затраты. И как уберечься опять-таки от того же употребления пива, которое сегодня крайне негативно влияет на молодой подрастающий организм ребенка. Это такой конкурс, который сегодня востребован и поддерживается нашими партнерами. И я думаю, что он будет и дальше у нас продолжаться. Это нужный конкурс. Конкурс у нас есть хороший, интересный, совместно с областным управлением госавтоинспекции. Конкурс юных инспекторов движения. В рамках этого конкурса мы обучаем подростков, как правильно оказать первую медицинскую помощь. Вы же знаете прекрасно, что в тех ситуациях, в которых прежде всего оказываются порой водители, сотрудники ГАИ, они первыми должны оказать ту первую доврачебную помощь, доврачебную, до такую медицинскую, обычную, чтобы вернуть человека в строй. И вот до 70% оказанной такой помощи доврачебной, они позволяют продлить жизнь этим людям. Я знаю, что уже традиционно с настанням холодов працюють палатки Червоного Христа. Однако листопад та грудень выявился не таким морозным, как зазвичай. Чи є потреба в таких палатках и ныне? Дело в том, что мы никогда не знаем, какой будет погода в долгосрочном ее прогнозе. Вот сейчас мы уже знаем, что с понедельника, с будущего, после идет похолодание, движется в нашу сторону. Естественно, эти палатки будут опять востребованы. Поэтому палатка такая развернута на, в районе малого рынка. Пункты работают сегодня в шести районах города у нас, в принципе, пункты раздачи горячего питания. То есть работа идет, работа продолжается, естественно, она не сворачивается, и будет до наступления стабильного потепления работать программа горячего питания. Сегодня, говоря о горячем питании, наверное, все-таки необходимо сказать, что спасибо нашему областному департаменту труда и социальной защиты населения, который стабильно с прошлого года финансирует программу горячего питания. Управление труда и социальной защиты городского совета нашего тоже регулярно уже на протяжении многих лет поддерживает эту нашу программу финансово. То есть мы, инициировав эту программу, продолжаем ее реализовывать в жизнь. И, при, естественно, при такой финансовой поддержке, как наши эти два департамента в городе и в области Запорожья. Я хочу сказать, что эта программа поддержана сегодня нашим губернатором. Александр Николаевич инициировал в конце декабря, когда мы к нему обратились за помощью. Своим личным примером он внес средства на счет Красного Креста и предложил всем сотрудникам областной администрации, района, районных администраций всем депутатам, как городского, так и областного совета, поддержать нашу деятельность в организации горячего питания. Потому как все равно бюджетных средств не хватает, а дополнительные средства помогут именно в такие в самые в пиковые ситуации позволить еще больше людей хватить горячим питанием. Мне известно, что в прошлом году работали в этих палатках психологи. че сейчас они работают, и Какая их функция? Что они что, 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 что. Э, делают? Э, в штате государственной службы в чрезвычайных ситуациях есть штатные психологи, которые сегодня помогают этим людям, попавшим в критическую ситуацию жизненную, помогают не потерять себя. То есть это штатные сотрудники. И есть у нас психолог в штате нашей областной организации. Но это не штатные, это, так сказать, наши сотрудники, которые имеют специальное образование, которые при необходимости окажут такую экстренную психологическую помощь. То есть помощь всегда людям нужна. И здесь самое главное, мне кажется, это помощь добрым словом, помощь тем же горячим чаем и все-таки сказать человеку, что самое главное, не потерять себя и в эти трудные моменты которые бывают в такой пиковой ситуации, похолодания, морозов, поддержать этих людей.